Всем привет, дорогие друзья! Сегодня будем готовить новый вариант популярного итальянского десерта с печеньем савойярди тирамису. И сегодня это будет рулет тирамису с очень вкусным, нежным творожным кремом. Этот десерт такой воздушный, легкий, с ароматом кофе. Он прекрасно освежает в летнюю жару. И его так легко приготовить. Таким рулетом вы можете удивить не только своих родных, но и гостей. Рулет получился по-настоящему праздничный. Еще один несомненный плюс этого рулета, что его легко подать порционно, что достаточно сложно для обычного десерта тирамису. Посмотрите, какая нежность, легкий, как облако. Это настоящее райское наслаждение. Для приготовления творожного крема мне понадобится 400 мл жирных сливок, жирность не менее чем 33%, 500 граммов творога, лучше использовать творог пастообразный, 100 граммов сахарной пудры, сахарную пудру корректируйте по вкусу, щепотка соли. Также в крем буду добавлять 2 чайные ложки экстракта ванили, можно заменить ванильным сахаром. В миску перекладываю творог. И сейчас, чтобы крем получился очень нежным, творог надо было либо протереть через сито, либо творог можно быстро пробить погружным блендером. Добавляю в миску сахарную пудру и добавляю экстракт ванили. И хорошо пробиваю все блендером. Конечно, при помощи погружного блендера сделать все это очень быстро. И творог, посмотрите, становится вот такой очень нежной консистенции. Добавляю в миску соль. И дальше крем продолжаем уже готовить при помощи обычного миксера. Постепенно вливаю сливки и хорошо перемешиваю. И теперь я добавляю все сливки и продолжаю взбивание до плотных пиков. Буквально пара минут, и вот такой замечательный, очень нежный творожный крем уже готов. Я лично просто обожаю этот творожный крем. Он такой вкусный. Его можно есть и просто так, с любыми ягодами и фруктами. Также для десерта мне понадобится печенье савойярди 30 штук, свежезаваренный кофе, уже остывший. В кофе я добавила 2 чайные ложки сахара, так как у меня не слишком сладкий крем, и немного какао-порошка. Формировать рулет я буду на пергаментной бумаге. У меня такая широкая пергаментная бумага. Можно использовать и пищевую пленку. Переливаю кофе в удобную емкость. Печенье я быстро окунаю в кофе, стряхиваю и выкладываю на пергаментную бумагу. Сахарной стороной я выкладываю печенье вниз. Я формирую 3 ряда печенья, по 10 штук в каждом ряду. Выкладываю печенье плотно друг к другу. Кстати, если вы хотите, в кофе можно добавить немного какого-либо алкоголя. Ликер амаретто, например. Сверху на печенье я выкладываю творожный крем. Только не весь, а часть крема я оставлю, чтобы потом украсить рулет сверху. Оставляю примерно треть крема. Аккуратно все распределяю лопаткой. Печенье сейчас уже очень нежное, поэтому действую бережно и аккуратно. Здесь, с этого края, куда я буду заворачивать рулет, я слишком сильно до конца не дохожу, и крема здесь более тонкий слой. Сверху все присыпаю какао-порошком через мелкое сито. И теперь мне осталось все аккуратно свернуть в рулет. Поддерживаю печенье и все сворачиваю. И теперь подверну в эту сторону. Вот таким образом. Все аккуратно поджимаю. Заворачиваю края как конфету. У меня получился вот такой рулет. И сейчас я его отправляю в холодильник минимум часа на 3, а лучше всего на ночь.
Рулет я достала из холодильника. За ночь он так хорошо уплотнился. Снимаю пергаментную бумагу. Срежу край. Посмотрите, какой внутри получился красивый рисунок. Переношу рулет на тарелку. Рулет хорошо держит форму и не распадается. И сейчас десерт остается украсить. Здесь у меня крем, который я отложила специально для этой цели. Одной частью крема я промажу рулет, а другую отсажу из кулинарного мешка. Конечно, украшайте рулет по вашему вкусу, как вы хотите. Можно его просто присыпать сверху какао-порошком. Теперь при помощи обычной вилки я нанесу небольшой рисунок. Остальной крем я переложила в кулинарный мешок и отсажу небольшие башенки по диагонали. Сверху присыпаю все какао-порошком через мелкое сито. Отсажу еще белые башенки из крема для контраста. И, конечно, я сейчас попробую. Друзья, я даже не хочу ставить тарелку на стол. Я хочу съесть этот десерт сразу весь. Настолько он вкусный, такой нежный, воздушный, с ароматом кофе. И здесь у нас крем с обычным творогом. И никогда не скажешь, что это так, что это без маскарпоне, без яиц. Очень нежный и воздушный. Друзья, я всем рекомендую приготовить и попробовать. Тем более, что это так просто. И вам даже не надо включать духовку, чтобы приготовить такую красоту. Я желаю всем приятного аппетита. Ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Делитесь этим новым видео с вашими друзьями в социальных сетях. И, конечно, подписывайтесь на мой канал Люда Изи Кук «Позитивная кухня». Всем пока!